Орудия сверкают штыки и проливаются речи. Братья, ведь это для нас льется кровь, ведь это нас испускается кровь Христова, да будут скрыты славой, вечной славой имена героев, защищающих свое отечество. Да здравствует русская армия, да здравствует отпустивший хозяин земли русской, да покроет украинными злодеями побед! И славно! Ура! По степи, только ветер гудит в провода, тускло звезды мерцают. В темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь, и у детской кроватки тайком ты слезу утираешь. движение. Великий Отече Великой войны советского народа, установить, что 9 мая является днем всенародного торжества, праздником Победы.